нас такая проблема. Где мы находимся? Мы находимся в спортивной школе. Непосредственно здесь дети занимаются конкуром. Здесь находится манеж, здесь находится конюшня. Проблема в том, что нашу конюшню хотят снести, не предоставив взамен никакого нового помещения, ни конюшен, ни манежа. Где детям заниматься, мы не знаем. Для нас это большая беда и проблема. А если нас кормят обещаниями, мы писали и в акимат, мы писали и президенту, идут одни отписки. Конкретно, что будут делать, когда будут делать, мы не услышали. То, что сейчас строят новый ипподром, мы туда ездили. Вы можете обратить внимание, какими темпами проходит строительство здесь и какими темпами, что там есть на новом ипподроме. К сожалению, путают понятие ипподрома и школы, конно-спортивной школы. Нам ипподром практически ни к чему. У нас такой вид спорта, конкур, это олимпийский вид спорта. Мы готовим ребят не просто покататься на лошадках, это спортсмены. Многие из них уже состоявшиеся спортсмены, они представляют нашу страну и путают понятие ипподрома и конно-спортивной школы. Нам забеги, нам это ни к чему, нам необходим манеж, где могли бы дети полноценно заниматься. Вы хотите, чтобы сохранили это? Конечно, конечно, необходимо сохранить то, что есть. А не считаете, что поздно уже сохранять что-либо? Никогда не поздно. Поздно, когда человека нет, поздно, когда руины, а сейчас не поздно. И если говорить, что нет денег в бюджете, поверьте, я экономист с большим стажем, реконструировать намного меньше уйдет затрат. Намного меньше. На новом ипподроме предусмотрено? Вы уже обращались с этим предложением в акимат, чтобы сохранили? Что мы писали. Я вам скажу, что там практически вода. Вот буквально недавно только мы прочитали, вчера-позавчера, что зам акима сказал, что они готовят проектную смету, потом они ее дадут на утверждение, потом они сделают аукцион, да, тендер, и кто выиграет, тот будет строить. Это очень-очень долгий процесс, мы все это прекрасно знаем. И еще сразу хочу сказать, если готовят проект, почему не участвуют наши тренера, директор школы в этом вопросе? Ведь они лучше знают, как сделать, что необходимо. Почему бы не спросить у них совета, с ними не посоветоваться? В общем, все обтекаемо. Зам акима буквально позавчера мы прочитали на сайте, что он, ну я вам сказала, да, что готовят все, только строить готовят. Они хотят на новом ипподроме? Да. Насколько удобно или неудобно туда вам добираться? Категорично неудобно. Если мы возьмем точку, откуда мы с вами, где находимся, да, это тоже не город. Отсюда 12 километров только ехать. Это объездная бывшая алматинская трасса. То есть дороги нет. Не просто дороги нет, ее вообще там нет, она разбита. Интернета там нет, автобусы туда не ходят. Ну, вы сами посмотрите, что там практически ничего не строится. А когда вам вообще обещали там отстроить? В марте. В марте. То есть сдать сказали, да? Сдадут уже? Да. Да, в марте. А почему до сих пор они не сделали? Я думаю, вопрос не ко мне, там что-то связано с бюджетом. А сносить когда? А сносить, да, когда хотят? Обратите внимание, сносить конкретно ничего не говорят. Сказали, будут все, сносить будут на новом месте. На новом месте ничего не строят. Обратите внимание, то, что каждый день мы приходим и видим какие-то изменения. Сзади нас находится Левада, это летняя площадка, где занимаются наши дети. Ограждения Левады нет. Мы пришли утром, и ее нет. Обратите внимание, сзади нас было стенохранилище. Мы пришли, и стенохранилища нет. Там сзади нас еще находится площадка, где наши дети моют коней. Это необходимо. Там засыпали просто булыжниками, огромным гравием. Мы просто переживаем, нам что, ночевать здесь? Что мы придем утром, и не будет здания. Увезут коней по районам, а это спортивные кони. Каждый день надо тренировать, каждый день надо тренироваться. В данный момент они, если снесут наша конюшня рассчитана на 150 лошадей. А там BI Group, то, что предлагает сейчас в данный момент,
26 зимних дневников, 26 летних дневников. Там парковка по плану проекта на 310 машин и зрительная трибуна на 150 человек. То есть, вы понимаете, придут 150 человек, приедут 310 машин. Каждая команда кукпаристов состоит из 12 команд. Если приедут 5 команд, это получается сколько? 12 команд, 60 лошадей куда будут размещать? Это только Кукпар. А есть Тингейлю, Жамбату, Аудараспак. Куда остальных лошадей будут ставить? Просто привязывать их за столб? Там даже столбов и деревьев нету, куда их можно завязывать. Я не говорю уже, я молчу про наш олимпийский вид спорта, когда вот в данный момент мы были в Алмате и проходил чемпионат Республики Казахстан. Там 70 лошадей было. Каждая лошадь начинает стоить от 20 тысяч долларов и выше. То есть кто сюда к нам приедет? Никто не приедет. То есть вообще, в общем, конный спорт в Чимкенте весь погаснет просто. Хотя сейчас наши дети в сборной Казахстана состоят. Во всех соревнованиях, турнирах участвуют. Первое, то, что волнует сейчас вот именно, да, конный вид спорта, это иппотерапия есть в том числе, да, конкур, выездка. Я эти виды спорта очень хорошо знаю, и не понаслышке на самом деле. Я сам занимался когда-то конным видом спорта тоже. Если вы знаете такой вид спорта, поло. И мне лошади на самом деле очень близки, поэтому я и попросился на самом деле, чтобы пойти на этот проект, заниматься этим проектом, так как я знаю там много деталей. Вот тренера даже знают же, да, там есть много деталей, там, как правильно лошадь надо содержать, как Давайте надо ухаживать, да. Вот эти, нет, да, в целом, смотрите, я давайте своими словами скажу все-таки, а там уже вы сделаете, ну, монтаж, как вам удобно. По манежу, да, вот слухи пошли, что да, манеж хотят снести, но это неправда. Это неправда. Манеж будет снесен только тогда, когда будет предоставлен взамен новый. В целом договоренность была такая изначально. То есть строим новый ипподром, после этого перевозим административную часть, манеж, конюшню, все перевозим туда. Мы свинохранили сейчас. Давайте так, журналисты здесь поработают чуть-чуть. Ориентировочно мы сейчас планируем его завершить к осени. Планируем в течение сентября завершить, на самом деле, и перевести уже всех. Но на сегодняшний день, получается, если даже вот смотреть, да, вот я только что слышал родителей, которые говорят, там ничего не построено, только фундаменты. На самом деле это не так. Мы планируем, то есть у нас планово в июне месяце организуется большой пресс-тур, где мы действительно хотели показать готовность, стадию строительно-монтажных работ. Сейчас завершаются земляные работы, но параллельно уже каркас, монолитный каркас полностью завершен. Трибуны. И трибуна на 1500 мест, не на 150 мест. Сразу хочу здесь поправить, чтобы у всех была правильная информация на самом деле. Вы в марте же хотели ждать в эксплуатацию. Дальше я сейчас завершу, потом на вопрос отвечу. Далее, конюшня на сегодняшний день тоже на 60% завершен. Сейчас будет кровля закрываться, после этого внутренняя отделка будет делаться. Конюшня в целом, с учетом летних и зимних дойников, то есть будет около 100 дойников для лошадей. Это правда, да, не удивляйтесь, родители. Да. Вот, я же стою, вы же завтра же придете, посмотрите, скажете, да. Да, будет крытый манеж обязательно, который будет соответствовать всем мировым стандартам для проведения международных турниров, не только казахстанских. Почему я так говорю? При составлении проекта, на самом деле, мы уделили время на изучение именно вот этой сферы ипподрома. Ездили так как и казахстанские ипподромы, и на зарубежные. В том числе мы были в Казани, где очень много хороших, полезных фишек взяли, да, которые мы собираемся здесь внедрять. В целом, здесь новый ипподром будет составлять 39 гектаров земельного участка, на 100 голов лошадей, на 1500 будет трибуна, будет манеж, который соответствует. И этот манеж проектировали не просто взяли размеры и сделали, да, а именно консультировались с такими людьми, как вот Цаликов Валерий Рамазанович, наверное, вот в этом виде спорта все его знают, то есть непосредственным консультантом он выступил. Кроме этого, Талгат Жайсанбаев, который является председателем ассоциации по спортизации племенных пород лошадей, да. То есть, помимо этого, мы подключали и французскую команду разработчиков, которые смотрели, изучали и нам давали детали. И эти детали все
будут родители, вот смотрите, вот то, что есть сейчас, запомните, и то, что будет новый ипподром, это два разных будет уровня. Это ответственно там, уверяю. Нет, трибуна, я тоже ответил на этот вопрос. На трибуне учтены административные помещения, это первое. Учтены специальные раздевалки, душевые, комнаты переодевания, жокейные комнаты. Помимо этого, там учтен вип-ложа, будет судейская отдельно и помещение для СМИ. А дети как будут добираться туда? Скажите, дети как будут добираться? Теперь, да, по расстоянию тоже сейчас говорят, вот составляет 30 километров, кто-то 15, 14, да. Отсюда до нового ипподрома на самом деле составляет 7 километров. Я туда езжу, буквально каждый день отсюда вода. И да, отсюда можно за 14 минут доехать. Хорошо, да. Автобусы туда не ездят? 7 километров, да. Но смотрите, когда инфраструктура будет сдана, данного объекта, я думаю, город в этом плане тоже же как бы все держит на пульсе, и на ту часть, я надеюсь, что запустят какой-то общественный транспорт, но как бы это уже вопрос городу будет в первую очередь. Нам показали земельный участок, где надо построить новый ипподром, мы начали строительство. На сегодняшний день родители, я вам вот всем говорю, от процентов 55 точно уже строительных работ уже завершены. Осталось еще 45%. Скаковой круг есть, который соответствует всем международным требованиям. То есть он 2000 километров протяженность у него. Шириной 20 метров. Там будет специальное покрытие, еврогрунт будет специальный, который не надо будет ни поливать, ни ухаживать там, в течение 10 лет. Аналог мы смотрели в Казани, и это мы привезли сюда. Вам нужен манеж, да, вы понимаете, родители, да, здесь мы же только что, когда обсуждали, мы же говорили, здесь не только же вид конкур есть, там, есть выезд, когда есть еще кок-парк, алдарспак, тенге-улю, то есть все эти виды спорта там учтены, и для всех там будет удобство, поймите, мы не думаем только что... Почему на сегодняшний день тогда манеж еще там не начал строиться? Я вам отвечу на этот вопрос. В марте должны быть проект манежа сейчас заходит на экспертизу государственную. Как выйдет, после этого начнется строительство. То есть мы должны быть убеждены, что действительно, он правильный, да, завтра не упадет. Эту получается конюшню, административное здание и манеж, который здесь стоит, мы не собираемся сносить. Уважаемые родители, это официальное заявление от лица BI Group, что только после того, как мы построим новый ипподром, только после этого перевезем. Потом только что вопрос был от родительницы, да? Вообще оставить они хотят. Нет, в целом, смотрите, это инвестиционный проект, в рамках которого мы получаем этот земельный участок, выкупаем все эти здания, сносим, строим здесь жилой комплекс современный, а вместо этого мы предоставляем дополнительно, то есть новый ипподром, это как подарок, да? Потому что этот земельный участок на самом деле мы выкупили за деньги. То есть дополнительный, то, что построили через, то есть новый ипподром, мы его строим за свой счет, за свои средства и его подарим городу. Значит, вы выстраиваете свой комплекс на ипподроме. Вы строите ипподром, вам ипподром забираете. А то вы условия на подарки переводите. Как это подарок? Это не подарок? Хорошо. Государственная земля. Это будет предоставлен Кто может вам такие подарки дарить? Государственно-коммунальная школа. Так можно было теперь дальше. Бесплатно строить, правильно? Теперь не за счет бюджета. Теперь дальше след. Давайте, этот вопрос я не хотел бы на самом деле сейчас озвучивать. Это же подарок в любом случае. Это в первую очередь. Как государственную землю дарят?